начну, конечно, с Андрея Дорохова сначала. Потому что все начинают почему-то не с себя. Белая стена с черной дырой. Я влюблен, она недовольна мною. Я влюблен, и что ж, всякое бывает. Только это нож, что в меня вползает. Сейчас еще одну минуту. Я как девочка со спичками, сочиняю чудеса. Вслед за маленькими птичками я лечу на небеса. Ни к чему не приспособленный, с точным прозвищем. Беда, только знал, что я особенный, еще в детские года. Пусть я лишний и неправильный, пусть я с грешной судьбой, пусть безумием отравленный, пусть я брошенный тобой. Но дают свое прощение за меня и за порог. Мои грезы и видения, мой волшебный коробок. Забывал о зле и холоде, отступали боль и мгла. Жил совсем в другом я городе, в мире света и тепла. Долететь до неба с птичками, знаю я, что не смогу. Я как девочка со спичками, засыпаю на снегу. Вот, а я теперь свое. Совсем немножко. Держи меня, пока живой, пока есть силы быть несчастным, и с перепуганной судьбой идти домой и возвращаться. Мешай шампанским анальгин, лети в заветную столицу. Не вспоминай, что ты один, и представляй чужие лица. Вот, и буквально еще два маленьких очка. Я бежала по темным улицам, по взбесившимся тротуарам, растрепала волосы у лица, довела себя до угара, догоняла след вслед отчаянно, отпустила тебя без слова. Ты прости меня, я нечаянно, что такого? И последнее. В темном сумраке комнаты прячется свет под столы, и прозрачно ходит свеча, тенью вкрадчивая под потолком. Ты не вспомнил, забыл, растерял, что любил, что со мною еще не знаком. Все, спасибо.